Ребят, снова всем здравствуйте. Вчера я выкладывал видео своих первых покатушек, открыл сезон, так сказать. Вот, и по мере того, как я на нем катался, выявились какие-то свои такие минусы, свои какие-то плюсы. Вот, но самый главный минус в том, что заключался, что у меня постоянно был скрип в районе руля при любой неровности, на любой рельеф, в который я заезжаю. И поэтому я сегодня взял с собой на работу, вот, и решил здесь найти данную проблему. И мне удалось. Вот, знаете, у меня проблема. Я сначала думал, у меня проблема где-то в этих частях. Где-то думал, либо здесь подшипник, вот тут, или где-то вот дальше, тут вот конусный подшипник идет. Я сначала думал, что они скрипят. Вот, но написал продавцу, тому, у кого я покупал, в каком магазине, еще раз напомню, магазин называется Energy Smart. Я описание, ссылку на магазин оставлю под видео, поэтому пишите там, что заказывайте, там есть множество, как множество, там в основном запчасти на самокаты Kuga, и сами самокаты фирмы Kuga. Поэтому цены там приемлемые, и, скажем так, консультанты очень радушно всегда отвечают моментально, то есть никогда не задерживаются, у меня никаких проблем не было с момента оплаты, с момента доставки. На любой вопрос, который я задаю, буквально сразу же получаю ответ. Поэтому и мое видео, которое я вот сегодня им отправил с проблемой, сказал, что у меня сегодня скрип, они меня попросили прислать видео. Мне мужчина так тоже на своем самокате показал там, не своем, как на том у них, в магазине, который стоит. Рассказал, какие могут быть проблемы, где может быть скрип. И он мне тоже подсказал что-то как. Но у меня в данном случае у меня был отдельный вариант такой, не очень стандартный. У меня скрип заключался вот здесь. Вот здесь. Между вот этой декой там и крышкой вот этой вот. У меня, получается, был скрип. Он задевал вот этого гуся. Вот здесь. Вот тут. То есть вот эта крышка у меня была вплотную к гусю, и на любое воздействие, получается, даже когда я вставал на него, был такой прям мерзкий противный скрип. В итоге я списался с продавцом, объяснил ему ситуацию, так как у меня на этих стоит пломбы на этих болтах, я сказал, что получается у меня что, пропадет гарантия. Они сказали нет, тогда либо у вас два варианта, либо вы делаете сами, но вы нас предупредили, или посылайте к нам, мы сделаем все в магазине. Я решил, думаю, сделать сам, поэтому не ставило труда, поэтому открутил все крышки, все болты деки, отсоединил ее. Как ни странно, достаточно хорошо, очень хорошо сделана гидроизоляция. Мне очень понравилось. Я думал, скажем так, не очень ответственно отнесутся к этому вопросу, но очень понравилось, потому что я крышку деки еле оторвал. Я сначала думал, я ее согну, наверное. В общем, я ее снял. На станке я ее немножко подшлифовал. Вот у меня весь здесь зазор, миллиметра 2 где-то я. Вот. И поставил, наступил, все. Скрип у меня напрочь попал. Я и прыгал на нем, и что не делал. Скрипа больше не было. Потом я все равно, с целью безопасности, я обычным герметиком санитарным, сантехническим, извините, сантехническим герметиком промазал всю деку, одел крышку и зашурупил. Все, теперь никаких проблем нету. Поэтому все. Моя проблема решена, и буду теперь дальше кататься. Поэтому у кого такие же проблемы, может, были такие скрипы, делитесь. Может, у вас тоже был такой, скажем так, заводской брак, то пишите, говорите, что да как. Все, спасибо вам большое за просмотр. Всего доброго.